Вот, что бы мы выбрали? Ви секс или футбол? Футбол! Баба, а вы ви что бы выбрали? Секс или зашмотки? Можно совместить секс со шмотками? Ладно, що футбол, секс. Мы можем смотреть футбол і трахати. Ну, все правильно. И теперь, знаете, зачем я приносить на сцену? мне нужен, так сказать, интеллектуальный партнер. Так сказать, ваговык, стендап камень вот такой человек, который здесь, когда я здесь не выступаю, то есть в следующую следу, в прошлую сцену он здесь сам выступает, он понимает меня, когда его никто не служит, он вот так вот худит и что-то говорит. Поэтому я с радостью приглашу на эту сцену знаменитого, великого, никому неизвестного, да!